Вітаю вас! Це програма. Точка зору. Я Володимир Тетерук. Сьогодні говоримо про реакцію російських змі на вбивство Мотороли, але точніше, про звинувачення України у вбивстві цього персонажа. Я хочу обговорити цю питання з Віктором Шульцем. Незалежним експертом і людину, яка тривалий час працювала на відповідальних посадах в спецслужбах Грузії. Таким чином, він є не заангажований в українські питання і більш має більш-менш таку можливість дати своє бачення зі сторони цього. Отже, Вікторе, Хотілося б одразу сказати: це типовий просто приклад реакції засобів масової інформації в інформаційній війні на той чи інший терористичний акт? Чи це якась така планомірна робота, і українські ДРГ дійсно могли б знищити цього персонажа. і другою? І Но... Що би я хотів почати? Конечно, вот та истерия, которую сегодня осуществляют российские СМИ, она абсолютно предсказуема, что бы где бы у них ни произошло, во всем виноваты украинцы. Неважно, что там произошло, и не важно как. Ну, это нормальное явление, это в рамках идеологической войны, информационной войны. Вот здесь удивляться нечему. Я, меня лично удивляет уровень мастерства в данном случае, да, ну уже было, наверное, как-то грамотнее это все представить, вот. но все очень, все очень топорно. Вот. Опять же, меня и это тоже не удивляет. Если э, задаваться вопросом, э, имеет ли отношение украинские спецслужбы к гибели Моторолы, то э, с максимальной степенью вероятности нет. И я объясню почему. Э, ну, в первую очередь, давайте э, посмотрим, что такое э, спецслужбы и в частности украинские спецслужбы. И что из себя представляет ДРГ по сути? После развала Советского Союза украинская спецслужба, в первую очередь разведка, унаследовала титани титаническую, колоссальную школу. Потому что вот я помню, как генерал-майор СБУ Мездоль Александр Иванович в свое время рассказывал о том, что первое главное управление КГБ СССР, которое находилось на Лубянке, разведкой. За годы советской власти позднего периода не издала ни одного приказа первому управлению украинского ГБ. Те, кто жил при Совке, прекрасно помнят, что это жесткая вертикальная вот, административная система управления. И представьте себе, когда высокостоящая, вышестоящая структура не осмеливается издать приказы своей подчиненной структуре, ну, вот, а только просьбы и рекомендации. Это э, говорит в первую очередь об очень высоком уровне, профессиональном уровне э, украинской разведки и вообще спецслужб. Если повернуться до ДРГ украинской, теперь, э, они же могли бы, если бы ДРГ, уровень... э, ДРГ любой страны мира. Вот. На самом деле, во-первых, его создание, подготовка и содержание это очень дорогое удовольствие. Вот. А Моторола это всего лишь полевой командир вот, насколько он там полевой командир, это еще надо разбираться, но тут не имеет никакого значения в данном контексте, в данном вопросе, потому что э, в любом случае Моторола был э, функционалом тактического среза, тогда как э, целями любого ДРГ, любой стороны мира, в том числе и украинских, всегда являлись, являются и будут являться исключительно цели стратегического уровня. Моторола никакого отношения к стратегическим уровням не имел. Це був просто полевой командир. Що ж виходить, у нас ДРГ тепер повинні за кожним сержантом бігати. Ну, тобто виходить, як з гармати по горобцям стріляти. Типа того, да? Да. Так, так. Навіть не з пушки, а з ракети по вороб'я. А тоді, якщо так подивитися, тобто для фахівців зрозуміло, що в э, ну, цьому, цьому сенсу не було. А який тоді сенс цього вбивства? Що це могло бути? І от тут другий момент: чому э, українські спецслужби да, при такому рівні своєї кваліфікації. Да, которые я сейчас э, сказал, не стали бы этого делать. Смерть Мотолор, Моторолы, будучи распиаренного, да, воздвигнутого в ранг живого героя, ну, вот, автоматически переводит его в высший ранг да, святого великомученика русского, так называемого русского мира. То есть получается, что если это сделали украинские службы, тогда они собственноручно мобилизовывают противника на борьбу против себя. Ну, сущий бред. Вот. Поэтому по двум причинам, да, такие глупости, да, как убийство мотороллы спецслужбами Украины. Украинские спецслужбы допустить не могли. Они, скорее, заинтересованы в том, что такие, как Моторола, Царев, Гири, жили как можно дольше и как можно теснее контактировали со своим ареалом обитания, да, чтобы их человеческие качества обычного человека перли наружу и нивелировали тем самым всю ту героизацию, которая вокруг них делается. А убить их, превратить их в иконы, в святых, вот, это навредить самим себе, это глупость. Тобто такий варіант, що е, це швидше за все якісь могли бути бандитські розбірки, або це щось, що від, відображає внутрішню політику там от у цьому Луганді, Домбабве і те що там відбувається. совершенно верно. Тут на самом деле дві версії. Какой из них склониться сегодня, пока ещё нету зовнішніх проявлених факторів, да, щоб можна було тверждати, от яка версія має місце бути, це ціленаправлена зачистка, да, і демонізація. героев, либо это какие-то внутренние разборки. Я думаю, ближайшее будущее это покажет. Вот, насколько мне известно, сразу же после случая с Моторолой Царев отравился алкогольное какое-то отравление и он доставлен в Москву. И если он представится, да, и будет налицо факт его отравления, то я начну лично склоняться к той версии, что идет целенаправленная зачистка, да, и перевод живых героев статус э, великомучеников. Да? Так, если бы пантеону. Да, это на самом деле с идеологической точки зрения это необходимо. Почему? Потому что живой герой, да, его э, степень, э, его уровень КПД, да, его степень эффективности постоянно снижается. Опять же, почему? Он обычный человек, человеческое качество пруд, э, и со временем. Э, ну, он негатив притягивает природно к да, себе. И він, получается, он... что эффективность как героя урагана снижается, а аппетиты героев постоянно растут. То есть их содержание дорожает с каждым днем. И когда эти две диаграммы пересекаются в точке пересечения, когда уже содержание героя просто нерентабельно, вот, обычно таких героев убивают, делают из них икон великомучеников. Ну вот, и тогда содержание их урагана падает до нуля, вот, mm -hmm. а эффект от их героизации взлетает просто до небес. Інакше кажучи, дивіться, що просто можна взяти якийсь там ну, назвати тупік мотороли, і носити туди, поставити там барельє в тому тупіку, і носити туди квіти. Це дешевше, вигідніше? Конечно, чи конечно. там моторольний узвіз, наприклад, да, туди піонерів зводити, чи хто в них там є. А це вигідніше, ніж утримувати такого живого і конечно. рахуватися з ним. Звісно. Вот даже посмотреть на э, наш э, украинский случай да, с э, Надеждой Савченко. Да, mm -hmm. Почему-то ну, не воспринимается она сейчас как э, живая святая. Да, почему? Ну, украинцы вообще очень плохо верят властям. Да, и когда кого-то власти, государственные там, или какие-то частные СМИ активно пиарят, то украинский народ не особо верит. Настороже, настороже. Да, да, на душа богатого на... богато да, да, у, у вас. Слишком много. <laughs> а... вот, да, так вот. Это одна сторона медали, но может быть и другая версия гибели Моторолы, это их какие-то разборки, да, междуусобицы. Потому что ну, ни, ни для кого абсолютно не секрет, ни для украинцев, ни для россиян, ни для тем более жителей Луганска и Донецка о том, что у них там сейчас происходит. Тотальное мародерство, распил. Ну, вот, междуусобные войны, между ними идет дележка награбленного. Э, поэтому если я вот, э, так сказал вот недавно: да, вот лакмусовая бумажка это возможная гибель Царева и Гиви. Если они погибнут в скором времени, то это будет свидетельствовать о целенаправленной работе да, на идеологизацию. А следовательно, надо будет ожидать эскалации конфликта на Донбассе. Ну, иначе ради чего воодушевлять население на борьбу против Украины? Вот. Иначе зачем нужны эти святые? Если эти персонажи, оставшиеся в живых, І далі будуть благодійство, да? далі будуть жити, не вмруть, не погибнуть, то тоді ми маємо на лицо просто банальний факт їхніх собственных їхніх между розборок між собою, діляш ринку, там, ринків, чего-то чего-то. Дякую вам за вашу оцінку. Це був Віктор Шульц, голова експертного комітету України і програма «Точка зору» і я, Володимир Тетерук. До нових зустрічей.